В этот раз дорога привела меня в удивительный Кыргызстан. Через горные перевалы Китая я попал в древний город Ош, где барханы защищают людей от ветров, а легенды хранят историю язычества народа. Я поднялся на священную гору Сулейман и спустился в удивительные пещеры, где люди исцеляются от бесплодия. Попробовал настоящую национальную кухню, побывал на затопленном рынке и окунулся в шумную атмосферу ночного парка Акбура. Настало время приключений. Поздний вечер уже. Я в Кыргызстане. Приехал сюда на автобусе из Китая. 12 часов пронеслись незаметно, потому что была хорошая компания. В автобусе я встретил Мухтара. Занимается перевозкой автомобилей из Китая в Кыргызстан. Покупает электромобили по дешевке и здесь их продает подороже. Нашел хороший способ заработать. Молодец. Бесконечные горы. Я только успевал поворачивать голову и смотреть из стороны в сторону. Где-то заснеженные холмы, где-то красные оттенки переливаются с подножья гор, все выше переходя в другие цвета. Я думаю, не зря Кыргызстан называют меккой велосипедистов, потому что сюда приезжают спортсмены, которые преодолевают эту страну, утопая от красоты ее вершин и крышесносных поворотов дорог. Сейчас я заселился в хостел и уже сходил в душ. Смыл себе пыль дороги и смог немножко отдохнуть. Можно сказать, что день рождения удался. Кстати, на удивление я узнал, что у меня здесь полный безвиз, и я могу находиться в этой стране круглый год. Завтра обязательно нужно провести для себя разведку и обозначить места, которые было бы интересно посетить. Я думаю, это прекрасное начало новой истории, которая будет помогать продолжать нам писать этот видеороман. Мяу-мяу-мяу. Доброе утро, котики мои. Вот таких два голодных ребенка встретил здесь. Не смог удержаться и, конечно же, докормил их. А сейчас я выпью чашечку кофе, и нужно будет отправляться дальше в путешествие. Мне интересно посетить сегодня гору Сулейман, рынок в городе Ош и узнать, чем же дышит этот интересный городок. Что-то меня Тинькофф Банк сегодня разочаровывает. Я пытаюсь получить у них информацию, где можно в Кыргызстане снять деньги наличные по карте МИР. А они все меня пролонгируют. Говорят, мы этот вопрос решить не можем. В Казахстане было намного проще. Сказали, вот ВТБ банк есть, иди туда и снимай денежку. Способ, как оплачивать картой МИР в Кыргызстане, я пока что не нашел. Везде принимают либо визу, либо MasterCard. Но с картами российских банков здесь совсем не сотрудничают. Вот и оно, обычное утро в городе Ош, Кыргызстана. Я прохожу по пустынным улицам. В субботу в 8 утра здесь все еще спят. Хотя обычно в будние дни на улицах уже творится аншлаг. Люди ранним утром открывают свои прилавки, торгуют угощениями, пекут лепешки, собирают фрукты. Частенько здесь можно встретить и иностранцев. Сюда часто приезжают французы. Нередко бывают и итальянцы. Они ценят эту страну за красивые пейзажи, достопримечательности и местный колорит. Я точно так же разделяю их пристрастия и хочу познать тайны этого города не меньше их. Кажется, я добрался до касс, чтобы подняться на гору Сулеймана. Вижу, что здесь есть все-таки пропуска, и нужно заплатить за входной билет. С меня берут всего лишь 70 сом. Сейчас попробую оплатить картой. Я думаю, Каспий должна пройти. Работает. Однако карты МИР до сих пор здесь не принимаются. Рахмат. Хорошо, что я вышел пораньше, потому что днем здесь будет жесткое пекло. В ранние часы еще куда ни шло, около 30. Но чем выше поднимается солнце, тем сложнее передвигаться. В полдень потеешь и теряешь влагу, словно находишься в сауне. Первые шаги по Сулейман-горе привели меня к музею. Здесь прямо в горе высечена огромная красивая арка. Такое ощущение, как будто бы внутрь горы провели огроменный туннель. Сверху с обзорной площадки открывается красивый вид на весь город. Можно увидеть мечеть, много маленьких домиков, крыши покрытые разноцветной плиткой и украшенные особыми узорами. Временами приходится укрываться в теньке, чтобы не сгореть дотла. Туристы то и дело находят интересные места, чтобы сделать несколько фотографий. Сейчас я впервые свернул с протоптанной дорожки. Внизу, как вы видите, проложены асфальтовые маршруты. Можно идти по цивилизованному пути или же выбрать для себя дикие просторы. Я грешить здесь не буду, только поснимаю немножко, расскажу про святыню.
намоленные места. Я правильно понимаю, что здесь особая сила целебная есть? Да, правда. Некоторые женщины приходят, чтобы исцелиться от бесплодия, чтобы дети появились. Да. И- Вон там в пещере нет, не здесь. Вон там, когда вот это туда идешь, вот Бабор. А эти надписи? Это шуманский вот эта буква Аллах называется, которые вот это люди знают. Ужасная душетрепательная история. Я не мог даже себе представить, что встречу здесь человека с такой тяжелой судьбой. Надеюсь, у нее хватит сил, чтобы жить дальше после потери сына. У нее осталась дочь, которой тоже нужна помощь. Вам здоровья, всего самого. Спасибо. Люди теряют своих родных и ищут успокоения. Такие намоленные места помогают людям избавиться от горечи и страданий. Я искренне хотел помочь, сделать что-то для нее, хотя бы выслушать. Я дал этой женщине немного денег, сколько у меня было в кошельке. Надеюсь, это хоть как-то поможет ей. Пещера помогает ей справиться с печалью, трудностями и горечью. Я понимал, что лучшее, что я могу сделать, это выслушать ее, чтобы она излила свою боль, рассказала о своих печалях незнакомому человеку. Ей нечего стесняться. Матушке просто нужно было внимание и сострадание, чтобы кто-то услышал ее и разделил вместе с ней печаль. Эта пещера исписана именами людей. Здесь повсюду начерчены даты, фамилии, имена. Возможно, некоторые из них молитвы, некоторые оставили просто туристы. Я хотел бы, чтобы на примере этой женщины вы начали более уважительнее относиться к святыням и культурным местам других стран. Не нужно рисовать или оставлять оскорбляющие надписи. Не стоит шутить или вести себя непристойно в таких местах. Нужно уважать и ценить культуру других людей. Ведь иногда ты действительно встречаешь людей, которым нужна помощь. И именно такие места помогают им пережить боль прошлого. Вы только посмотрите, какой здесь чудесный вид. При подъеме на Сулеймановы горы вы попадаете на обзорную площадку, с которой открывается вид на весь город Ош. Из-за холмистых возвышенностей, с высоты птичьего полета этот город можно спутать с Техасом, ведь здесь так уверенно располагаются каменные столпы и блокады земляных пород, охраняющие этот город от пыли и холодного ветра. Кстати, Сулейман-То – это единственная гора в Средней Азии, которая была внесена в список ЮНЕСКО в 2009 году. Наверное, потому что это прекрасный образец синтеза духа истории и культуры страны в целом. Некоторые источники сообщают, что первые жители в этом городе появились за 1000 лет до нашей эры. Археологи проводили здесь раскопки и обнаружили около 14 землянок, в которых жили люди. Наскальные рисунки, керамика и другие бытовые принадлежности. Все это теперь охраняется местным музеем. Этот музей совсем небольшой, но чем-то он все равно берет за душу. Небольшие каменные сооружения окружают тебя со всех сторон. Создается ощущение, что ты и вправду находишься в пещере. Со слов некоторых моих знакомых, мусульманство в Кыргызстане было принято совсем недавно, около 300 лет назад. До этого, как показывает музей, здесь было развито язычество, поклонялись разным идолам и другим богам. Чилтынкана – это место, где люди очищались от своих внутренних проблем, так же, как та женщина в пещере. Более 40 дней они могли проводить в темноте за молитвами и переживаниями. Наверное, это та самая керамика и посуда, которую ранее нашли археологи. Представляете, ей более 3000 лет. Уже почти стертые узоры сколоты и склеены заново. Но история все еще хранится в этих сосудах и передается хранителями музеев в поколения дальше. При выходе из музея открывается чудесный вид на весь город. Ущелье в горе было прорублено еще в советские времена. Не правда ли удивляет, как дружба народов создавала поистине величественные возваяния? Местные легенды гласят, что если пройти вокруг горы и загадать желание, то оно обязательно сбудется. Главное не просить всяких глупостей, гора этого не любит.
Совсем недавно на этом месте был центральный рынок города Ош. Однако сейчас здесь проходит демонтаж. С 2024 года власти города решили демонтировать площадку, так как находиться здесь небезопасно. Местные строительные компании сейчас активно восстанавливают эту территорию. Однако люди все равно проходят по небезопасным маршрутам. Причина переноса рынка оказалась тривиальной. Локация располагалась рядом с рекой Акбур, и в сезон дождей или сильных снегов рынок начинало затапливать. Поэтому силы МЧС и власти города решили незамедлительно провести эвакуацию и перенести рынок в другое место. Прогуливаясь по новому рынку, я могу сказать, что он напоминает своими очертаниями американские киностудии. Один за одним павильоны, расположенные вдоль протяженной улицы. В такую жаркую погоду не все решаются выйти на торговлю. Половина павильонов закрыты, либо еще строятся. Видимо, не все торговцы еще переехали со старого рынка в новые павильоны. Чаще всего сейчас на рынке встречаются бытовые принадлежности и одежда. Все реже здесь можно встретить торговые точки с фруктами и овощами. Наверное, они располагаются локально, вблизи городских участков, чтобы жителям не приходилось ездить далеко за город. Потому что до этого рынка дорога лежит около 4 километров от центра города. Чем ты тут занимаешься? Я работаю. Ассаламу алейкум. Подскажите мне про рынок немного информации? Стесняетесь? Говорят, есть какие-то проблемы с транспортной службой, сюда сложно доезжать. Маршрутка нету, автобуса нету совсем. Мало. Открыто вон новый базар. Келечек еще открыто. Шоколад базар открыто. Гиим базар открыто. Я недавно прочитал информацию, что из-за того, что река затопляла старый рынок, муниципальные власти решили его перенести сюда, и тут намного удобнее теперь. Ну как, в каком смысле удобнее? Порядок хороший. Как бы все симметрично, аккуратно все сделано. Условия неплохие, вода есть, допустим, самое главное для человека, да? Предусмотрено все, пожарные дорожки, все. Но один минус у нас сейчас, на данный момент. Это со временем, я думаю, решится. Транспорт. Далеко находится или автобусы не приезжают сюда? Нет, да, вот этих рейсовых автобусов мало. График не установлен. Я сюда приехал на такси, вот от города минут 15 заняло, плюс пробки есть, небольшие, но все-таки существуют. Ну не каждый же может позволить себе такси. Транспорт сейчас всех напрягает. Потому что хорошо, продавец как-нибудь приедет, это его как бы заработок, правильно? Конечно. Это его работа. Он на этом держится, содержит свою семью. А покупатель должен сюда приехать. А что покупатель ехал, транспортом нужно обеспечить. Я надеюсь, что в ближайшем будущем, обозримом, эти сложности решатся. Здесь будет встречаться намного больше людей. Место станет еще интереснее для туристов. Рахмат, хорошего дня. Ассаламу алейкум. Недавно приехали на рынок? Ремонтом занимаетесь? А вы тоже свой ларек открыли? Нет пока еще. Скоро. Как считаете, на этом рынке безопаснее? Уйдем, покажите. Я не могу сейчас пока говорить. Когда уйдем, тогда Как вообще переезд произошел плавно? Вы же с центра переехали? Ну, как бы за 2 либо за 3 дня уже вот сказали, что переезжаем, мы приехали. А на прошлом рынке вас подтапливало? Да, было. Вот из-за этого мы сюда переехали. Ассаламу алейкум. Как тут на самом деле с инфраструктурой на объекте? Подведены ли сюда линии? Есть ли вода? Электричество, наверное, с крыши. С щита сверху Да, запускали. Дорогой мой друг, спасибо большое. Рахмат от всей души. Назвать это место туристическим у меня не поворачивается язык. Скорее, оно приземленное для того, чтобы найти какие-то бытовые товары подешевле. Поэтому я с легкой руки вычеркиваю это место с туристических маршрутов и могу заявить, что сюда приезжать ради каких-то необычных вещей не стоит. Я узнал, что в этом городе происходит кое-что странное. Людей заставляют сносить их дома. Как жить тогда? То есть я не совсем понимаю. Вот просто ты живешь, у тебя там забор стоит, а потом раз, типа, какую-то компенсацию за снос дают или? В городе Ош массово сносят дома. Под переселение попадают около 520 семей. Власти города объясняют это тем, что часть строений была возведена без разрешения и выходила за красную линию на участках шириной 10-20 метров, которые по генплану предназначены для расширения дорог. Из 711 незаконных построек в регионе уже снесено более 560.
После такого тяжелого дня пришло время и пообедать. Кыргызская кухня сложилась из нескольких, таких как уйгурская, китайская, российская, узбекская, таджикская и казахская кухня. Местные любят этот ресторан за доступные цены и сытные блюда. Чем-то напоминает столовку, но при этом тебе приносят блюда прямо к столу. Кстати, в таких заведениях, мусульманских кафе, вы точно не встретите в продаже алкогольных напитков, поэтому даже не думайте приносить их сюда. Хозяева этот поступок не оценят. Единственное, что спасает от перегрева, это горячий чай. Ну что это за суп без лепешки? Кстати, я узнал, что самое вкусное мясо баранины считается с попы барана. А ведь и правда, у барана она ведь жопка, как желешка. Поэтому этот курдюк часто добавляют в разные блюда. Мне, наверное, впервые приносят такой здоровенный кусок мяса в суп. Приходится его прям разделывать ложкой и вилкой, чтобы кусочек оторвать. Иначе придется как стейк кушать. Вот что хочу заметить, что чай, что здесь, что в Китае, можно считать бесплатным. 20 сом, то есть 20 рублей. Курс-то 1 к 1. Без этого напитка не проходит ни один прием пищи. Самообъедение. Чудесно. Мясо во втором блюде дается уже не так легко. Здесь много косточек, маленьких, мелких. Сказать, что я наелся, это ничего не сказать. Но есть одна большая проблема. Сёма, у меня камушки в ногах. Сёма. Нет, я просто их вот так подправляю. Кстати, я, кажется, очень удобно твою сумку припарковал к себе на пояс. Где? Даже незаметно, что там сумка. Это скрытая система сумконошения. Малиновый закат будет стекать сегодня по стенам. Да он уже стек. Мне кажется, наши соседи с обратной стороны очень рады. Да, кстати. Женщина, только не испорти маникюр. Аккуратней. Кажется, ты решила побить рекорд. Нет, я вообще где-то била. Дайте еще. У нас есть пистолет, карты, деньги и 2 ствола. Тумик, скажи, есть ли вообще один универсальный билет, чтобы попадать на все аттракционы? Не, вы можете купить браслет, который VIP, и все. Это реально просто иранский вайб. Нельзя кататься на таких диких аттракционах после 30. У меня к тебе есть реально серьезный вопрос. Слушай. А фастфуд это халяль или харам? Ну вот в Макдональдс или в KFC ходить халяль? Да. Из говядины можно. Да, из курицы тоже можно. А вот если в Бургер Кинг ходить, они же свинины делают. Ну не все же со свининой там. Ну а что вы тогда вчера уплетали бургеры оттуда? Это не Бургер Кинг, потому что у нас в Кыргызстане нет Бургер Кинга. Бургер Кинг джок пиздец вообще. Я буквально только по уголкам могу как-то отличить, вперед идти или не вперед. Не заходя в комнату, ну то есть в это пространство, ты просто суваешь ногу, если ничего там нету, то все. Есть отражение ноги, а тут нету, значит можно сюда идти. Кажется, я смог обыграть систему. Вот ты просишь у меня, но просишь без уважения. Вот этот белый шарик. Какой белый шарик? Ты чего? Блин. Как это называется? Это называется курут. Как русские говорят, сушеный творог. Я вот попробовал его в этом Казахстане, и такое ощущение, что ну какая-то молочка или что-то в таком Ну, это духе. кисломолочный продукт, который изготавливают из кефира, то есть изначально из молока. Почему его в парке продают прям на каждом углу вот эти? И они размерами разных, такие здоровенные, маленькие и так далее. По сути, кыргызы — это люди-кочевники. И получается то, что это еда кочевников, которая хранится там очень долгое время. Они просто с собой брали туда, куда переезжали. Хоть год, хоть 2 года эти кисломолочные продукты не портились. Это снэк. Получается, в Казахстане их называют крут, а у нас курут. Я есть груд. А на узбекском их называют куртом. Они все белые или другие бывают? Нет, другие бывают. Например, там сейчас продают с базиликом и с перцем. Некоторые люди туда добавляют чобг. Вот Ладно. знаешь, как их изготавливают? Короче, берешь кефир в одну мисочку и туда ставишь марлю. Марлю, которая продается в любой аптеке. И, короче, сжимаешь с кефира всю воду, оставляешь там где-то на сутки, на пару суток, и все. Люди на нас смотрят, как будто там мы инопланетяне. Да, я так чувствую себя постоянно. На меня также смотрели, когда я была в Москве, и там принимали сачурку. Привезла с собой в пару килограмм и сказала, вы не пробовали это. Они говорят, типа, Жолик, козларным оберили. Это, получается, переводится как красивой девушке, что вам дать? Друзья, я пришел на курсы Яндекс.Доставки, поэтому мне выдали электроавтомобиль последнего образца. Какую я несу дичь.
Моя очередь, поиграем в догонялки. Я уже все. У меня уже ни терпения, ни сил, ни на что не осталось.